Любовь. Какое странное глубокое таинство. Для человека. Она способна вмиг изменить все вокруг, наполнить существование новым смыслом и яркими красками. Но, увы, это волшебное чувство не всегда находится в словах, откровенных признаниях. Бывает, что человек, испытывая сильную симпатию, лечение, даже преклонение, по разным причинам молчит, прячет свои чувства глубоко внутри, как самое сокровенное. Как же разгадать эту влюбленность, когда слова молчат, когда признания не слетают с губ, когда сердце кричит тишине, а разум пытается его заглушить, остановить? Ответ в языке тела, в жестах, мимике, поступках, что выдают настоящие эмоции, даже если человек пытается их спрятать. Пусть мужчина изо всех сил маскирует свои чувства, глушит их или делает вид, что ничего не происходит. Его бессознательное, словно непосредливый ребенок, полное энергией любопытство, найдет множество хитрых способов выдать тайное. И он сам может не понимать, насколько очевидно его поведение кричит о влюбленности, словно он открытая книга, которую легко прочитать, если знаешь, куда смотреть. В нашем обществе до сих пор живы вредные представления о том, что проявлять чувства — это слабость, особенно для мужчины, будто глубокие эмоции нужно держать под замком, подавлять. Признаться в любви значит стать уязвимым. Лещутся ореолом мужественности. И эта уязвимость, как многие считают, несет угрозу его образу сильного и независимого человека. Поэтому многие мужчины предпочитают молчать о своих чувствах, скрывать их, словно это нечто постыдное. Но это не значит, что они ничего не испытывают, что их сердце равнодушно к объекту привязанности. Юнг, великий психоаналитик, видел в бессознательном огромное и загадочное пространство психики. Там хранятся все наши мысли, желания, переживания, которые мы не хотим или не можем осознать. Все, что мы вытесняем из сознания, прячем в тень, как ненужный хлам. Нередко именно там, в глубине, скрывается любовь, которую мужчина боится выразить. Боится быть отвергнутым, непонятым, высмеянным. Боится потерять контроль. Но подавленные чувства не исчезают. Они не растворяются в никуда. Они ищут выход, пробиваясь наружу самыми неожиданными путями. Находят лазейки в защитных механизмах, которые мы строим вокруг себя. Они проявляются едва заметно в жестах, в особом поведении. Непроизвольное напряжение тела, долгих красноречивых взглядов, поступков, которые противоречат словам и намерениям. Даже если мужчина еще не понимает, что влюблен, его любовь все равно просачивается наружу. Просто это происходит на бессознательном уровне. Помимо его воли, такая тихая любовь. Любовь без слов сбивает с толку. Вызывает у женщины сомнения и тревоги. Словно она пытается разгадать сложный шифр. Действительно ли я ему интересна? Или он просто вежлив из приличия? Почему? Он постоянно ищет встреч, если молчит и избегает прямых признаний. Словно боится обязательств. Почему он ведет себя со мной иначе, чем с другими? Выделяет меня, но не объясняет, почему. Словно это секрет. Чтобы разобраться в этой ситуации, нужно научиться читать язык тела, замечать жесты, мимику, маленькие, но значимые поступки. Они могут сказать
Больше, чем красивые слова, скрывающие истинные намерения. И тут на помощь приходит Юнг. То, что мы вытесняем в тень, обязательно проявится на другом уровне, в другой форме, иногда самым неожиданным образом выдавая наши тайны. Мужчина, который не может сказать «я люблю тебя», может проявлять свои чувства заботы, поддержкой в трудные моменты, готовностью быть рядом, когда все остальные отворачиваются. Словно он ангел-хранитель. Он может ревновать, даже если никогда не признавался в любви и не давал обещаний считать вас своей собственностью. В этой статье мы разберем ключевые признаки, говорящие громче любых слов, выдающие истинные чувства, скрытые за маской молчания. Мужчины тоже способны на глубокую любовь. Просто. Многие выражают ее по-своему. Через молчание, поступки, невербальные сигналы. Нужно научиться их понимать, чтобы разгадать тайну его сердца. Замечая эти признаки, можно увидеть правду, даже если мужчина еще не осознал ее сам. Первый признак — один из самых красноречивых. Сила и глубина взгляда. Не зря говорят, что глаза — зеркало души. Когда мужчина влюблен, его взгляд становится особенным, выразительным. Он выдает его внутреннее состояние, словно он не может контролировать свои эмоции. Это сильный и одновременно тонкий сигнал. Влюбленный взгляд невозможно подделать. Он всегда будет отличаться от дружеского. Если вы внимательны, вы заметите разницу между тем, как он смотрит на вас, и тем, как на других. Его взгляд глубже, пронзительнее, дольше, наполнен нежностью, трепетом, восхищением, словно он видит перед собой чудо. Иногда он смотрит слишком долго, пытаясь проникнуть в вашу душу. А иногда избегает зрительного контакта, смущаясь, боясь быть отвергнутым. Но в любом случае его глазах читается особое отношение именно к вам. Юнг говорил, что мы видим мир не таким, какой он есть, а таким, какие мы сами, пропуская его через призму своего внутреннего мира. И во влюбленном взгляде мужчины отражается его внутренний мир, его чувства, эмоции, надежды и страхи, мечты и фантазии. Часто он проецирует на вас свой идеал. Женщины — свою аниму, внутреннюю и женскую часть его личности, которую он стремится обрести в отношениях, найти свою вторую половинку. Поэтому, когда он смотрит на вас, он словно теряется. Уходит в себя, словно видит вас что-то неуловимое, загадочное, манящее, что затрагивает самые глубокие струны его дущую, вызывая бурю эмоций. Он самый всегда понимает, что чувствует, но это чувство очень сильное. Оно захватывает его целиком, словно цунами. Еще один признак. Его глаза постоянно ищут встречи с вашими, даже в молчании. Ему необходимо убеждаться, что вы рядом, что эмоциональная связь не прерывается. Этот взгляд — рефлекторное действие, импульс от сердца, который он не может подавить. Но почему же он иногда избегает смотреть прямо в глаза? Смущается и краснеет. Зрительный контакт с тем, кто вызывает сильные чувства, делает нас уязвимыми. Словно мы обнажаем свою душу. Он снимает маски защиты, позволяя другому увидеть нас настоящими. Мужчина, который не готов признаться в любви, может испытывать дискомфорт от этой уязвимости. И поэтому инстинктивно отводит взгляд. Меняя тему, отвлекается.
Он отворачивается не потому, что ничего не чувствует, а потому, что чувствует. Слишком много и боится этого. Боится потерять контроль и выдать свои эмоции. Важно понимать, что влюбленный взгляд отличается от похотливого или оценивающего. В нем нет желания произвести впечатление, соблазнить, манипулировать. Нет игры и притворства. Нет скрытых мотивов. Это искренний, робкий взгляд, наполненный нежностью, трепетом, восхищением. Словно он видит перед собой не просто женщину, а божество. Он может украб за вами, когда думает, что вы не видите, изучая каждую черту, каждую мелочь, которая делает вас уникальной. Или вы можете поймать его взгляд в самый неподходящий момент. И, хотя он поспешит отвести глаза, вы уже все поймете. Прочитайте в его глазах признания, которые он еще не готов произнести вслух. В этом взгляде он был настоящим. Это эхо его бессознательного, который проявляется без фильтров. Это его сердце говорит то, что уста молчат. В дополнение к взгляду важно учитывать другие аспекты поведения. Мужчина, испытывающий чувства, проявляя повышенное внимание деталям, связанным с вами, стремится узнать о вас как можно больше, запоминает мелочи, касающиеся ваших интересов, увлечений, предпочтений, событий. Это показывает его заботу и желание сделать вас счастливой. Он постоянно думает о вас, даже когда вы не вместе. Кроме того, влюбленный мужчина создает больше возможностей для общения, чаще звонит, пишет сообщения, предлагает помощь, организовывает совместные мероприятия. Чтобы узнать вас лучше и укрепить связь, важно обращать внимание на невербальные сигналы, сопровождающие взгляд. Улыбка, приподнятые брови, наклон головы указывают на теплые эмоции. И наоборот, нахмуренные брови или сжатые губы говорят о смущении или попытке скрыть свои чувства. Таким образом, анализ взгляда в сочетании с другими признаками позволяет понять, испытывает ли мужчина романтические чувства. Далее рассмотрим другой жест, который выдает его без слов. Его особая манера присутствовать рядом, не прибегая пространным разговором, но демонстрируя поддержку и заботу. Словно он телохранитель. Это его защищающее присутствие, его готовность помочь в трудную минуту. Он не говорит банальные фразы, но всегда оказывается рядом самые важные моменты в вашей жизни, когда все рушится, когда вы потеряны, когда вы сами не знаете, что вам нужно. Это мощный признак любви, его присутствие. Мужчина, который влюблен, испытывает желание быть рядом, когда вы нуждаетесь в поддержке. Его никто не просит. Он делает это по велению сердца. Он просто приходит, остается рядом, наблюдает за ситуацией и действует молча. Его действия говорят громче любых признаний. Юнг говорил о трансцендентной функции, мастознательном и бессознательном. Когда мужчина начинает испытывать любовь, в нем активируется что-то неуловимое, меняется. И его аниме побуждает его проявлять заботу, даже если он этого не осознает. Он может помочь в трудную минуту принести то, что поднимет вам настроение просто быть рядом, молча, поддерживая своим присутствием и готовностью выслушать. Такое поведение проявления любви, не нуждающийся в словах любви, говорящий через поступки и заботу. Это эхо его
бессознательного, которое проявляется. Без фильтров, обнажая его душу. Это его. Сердце говорит то, что уста молчат. Кроме того, каждый человек уникален и способы проявления любви различаются. Некоторые мужчины сдержаны, другие открыты. Поэтому важно обращать внимание на поступки, чтобы понять, что на самом деле чувствует человек. Защищающие. Присутствие не ограничиваются физическим присутствием. Мужчина может проявлять заботу через сообщения, телефонные звонки, видеозвонки. Главное — искреннее желание быть рядом, несмотря на расстояние. Иногда мужчины выражают любовь через незначительные поступки. Запоминают ваш любимый напиток и приносят его. Предлагают помощь в решении бытовых проблем. Такие мелочи говорят о его внимании и заботе. В заключение любовь — сложные чувства, проявляющиеся по-разному. И хотя слова важны, поступки говорят громче, особенно если слова произнесены сомнением. Чтобы понять, что чувствует мужчина, обращайте внимание на его поведение, на его желание быть рядом и поддерживать. Именно это защищающее присутствие является признаком искренней любви. И помните, что молчание не всегда означает отсутствие чувств. Главное — слушать не только ушами, но и сердцем. Обращать внимание на те сигналы, которые посылает нам другой человек, чтобы разгадать загадку его души.